Доброго дня, вы смотрите телеканал «Социальная Краина», а также Черноморская телерадиокомпания. У студии Костянтин Крупский, И поруч земной Виктор Иванов, это юрист. У нас сегодня тема нашей встречи, а, к сожалению, не очень длинная, но все-таки защита прав а, вымышленных переселенців. Добрый день. Добрый день. Я знаю, что есть такая вот прям карточка, да, или там справка, которую обязательно нужно получить переселенцу. Где, как и что нужно для того, чтобы ее получить? Абсолютно точно. Значит, все лица, которые вынуждены были переехать, поменять место жительства из зоны проведения АТО, должны получить справку. Справку так называемого вынужденного переселенца. Справка получается в месте достаточно всем известно, это СОБЕС, Значит, управление труда и социальной защиты. В каждой районной СОБЕС существуют определенные дни приема переселенцев. Все достаточно просто. Необходимо прийти, придавить паспорт с пропиской в зоне АТО и получить справку на месте. Все, вся процедура занимает около получаса. Вот, как правило, сейчас уже основной поток переселенцев гораздо меньше, нежели там был Нежели был раньше, сейчас. Поэтому э, вся процедура действительно займет не больше получаса-часа. С этой справкой она мне что-то потом дает, я могу там рассчитывать на какую-то помощь там, или что-то еще. Эта справка, в принципе, проездной, как говорится, к, ко всем социальным благам. Э, в первую очередь эта справка нужна для того, чтобы получить так называемую временную регистрацию, которая дает уже все остальные э, преференции в отношении социальных льгот. Э, а именно, э, воз, есть возможность оформить. Социальная, социальная, социальную, субсидию. социальную субсидию абсолютно mm. точно, которая составляет на сегодняшний день для инвалидов, это самая малозащищенная категория, это 942 гривны. Вторая по категории это пенсионеры и дети, которая сумма составляет 882 гривны. Все остальные работающие получают 442 гривны, это компенсация утраты жилья. Некоторые люди, ну, так быстро эвакуировались и переселялись, что, возможно, там могли потерять паспортом не взять или что случилось. Как доказать, что я действительно переселенец? Я жил там в Донецке, допустим, и вот я переехал теперь в Киев и хочу получить эту справку вынужденного переселенца. Абсолютно точно. Существует процедура, которая закреплена в постановлении Верховного Совета по вопросу утраты документов. В первую очередь необходимо обратиться в районную службу в миграционную службу. И получить э, временную справку о, о, о удостоверении личности после этого в течение 10 дней эту справку можно поменять в э, паспортном столе на текущий документ, предоставляется э, подтверждение собственно говоря, двух человек, которые. Э, знают и понимают личность человека, и это является основанием для выдачи первоначальной справки о удостоверении личности. А могут мне отказать, если я вынужденный переселенец, в этой справке? Какие причины вообще существуют? Нет, причин отказа в справке переселенца не существует. Единственная причина, есть, скажем так, безусловная причина, то есть если человек не был прописан на территории проведения антитеррористической операции или же территории Крыма. Угу. А, Большинству людей нужна какая-то помощь в трудоустройстве, я могу рассчитывать на какую-то помощь, если я вынужденный переселенец то есть меня там поставят там, там, я не знаю, там, вне очереди в, на биржу труда или что-то такое Безусловно, районные фонды социальной занятости э, осуществляют помощь в э, предоставлении мест э, трудоустройства для э, переселенцев э, предоставляют э, по необходимости туда можно обратиться будет предоставлен перечень э, свободных вакансий или же э, Будет оформлена справка о временной нетрудово. Справка о. Сейчас мы тогда вспомним. Да, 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 да. да, да. Значит, Или посмотрим да, в листочки. Да, собственно говоря, значит, будет, будет получен документ, который удостоверяет то, что человек временно является безработным. Это даст возможность получить человеку... Эм, документ э, или пособие по безработице, хотя бы на срок 6 месяцев, что является минимальным сроком предоставления такой льготы. <соцентричный> а многих вынужденных переселенцев не очень охотно берут вот, в качестве съемчика квартиры. Это чем-то грозит как бы коренным киевлянам или другим жителям других городов, что вынужденный переселенец возможно получит какой-то такой особый статус, потом из этой квартиры его невозможно будет выселить, потому что у него есть вот такие социальные Льготы, потому что у нее есть вот набор таких справок, а потому что здесь еще издали какой-то указ о том, что если они снимают квартиры, то они будут снимать эту квартиру. Допустим, Верховная Рада приняла такой закон там минимум на пять лет. И все. Безусловно, конечно, бояться нечего. Необходимо, если возможность есть, такая, необходимо оказывать такую помощь у предоставления жилья. Единственное, что может явиться, скажем так, препятствием, это не столько вопрос о том, что является ли человек перемещенным, а сама личность человека, которому предоставляешь это, это помещение. Какие есть проблемы с переоформлением пенсии? Все тоже точно так же очень просто. Сейчас не существует ни проблем, ни очередей в, отделении, в районных отделениях пенсионного фонда. Необходимо предоставить документы, а именно документы подтверждающие либо получение пенсии в зоне АТО до этого, либо необходимо предоставить копию паспорта о сроке наступления пенсионного возраста, и пенсия оформляется в течение трех дней. Mm -hmm. Я получил справку, я трудоустроился, я где-то снимаю жилье, я попадаю под, допустим, там очередную пятую волну мобилизации, или вынужденные переселенцы имеют тоже какие-то льготы в связи с тем, что там, ну, там, у меня там жилья по сути нет, и много каких благ там я там не имею в чужом городе. Лица, которые ранее проживали на территории проведения антитеррористической операции, имеют в этом отношении да, определенно особый статус и могут участвовать в проведении антитеррористической операции и быть мобилизованными исключительно добровольно. На добровольных основаниях, чем необходимо обратиться в районный военный комиссариат и пройти необходимую подготовку. А как дети вынужденных переселенцев устраиваются в школу? По месту жительства кого, если они приехали вообще в чужой город? Собственно говоря, это, опять-таки, вот этот универсальный документ «Всем в помощь» – это справка о вынужден... временного переселения. Справка о временного переселенца родителя предоставляется в учебное заведение, будь то детский сад, будь то школа, предоставляется э, и проводится э, регистрация ребенка по месту временной регистрации родителя. И помещаются таким образом вот, данные в школу или в детский сад. Такое впечатление, что на 100% никаких вообще проблем нет. Но тем не менее к юристам же обращаются вынужденные переселенцы с какими-то проблемами, которые там входят в тройку самых часто встречающихся проблем. Безусловно, существуют проблемы, о, скажем так, не столько даже это документальная проблема или вопросы с оформлением документов, сколько вопросы чисто бытового характера, ведь временная компенсация, вернее, она является временной и единственное, сейчас вышло новое постановление Кабинета Верховного, Верховного Совета, вернее, о продлении сроков предоставления льгот, однако суммы по получаемых льгот не всегда достаточно для того, чтобы компенсировать это жилье. Ведь общая сумма, которая получает, которую получает семья переселенцев, не должна превышать 2400 гривен. Это, безусловно, конечно, больше, нежели прожиточный минимум на одного человека, но в то же самое время достаточно мало для того, чтобы проживать в городе Киеве или, ну, в принципе, все равно где. Достаточно сумма не недостаточная. Кроме того, существуют вопросы с работой. Нельзя сказать, что переселенцев не берут на работу или берут крайне неохотно. Нет. Вопрос в среднем уровне заработной платы вообще по, по региону, по отрасли или вообще по стране. Говорят о том, что карточку Киевлянина могут получить переселенцы из зоны Ато. Насколько это поможет и что вообще дает карточка Киевлянина? Киевлянина, скажем так, я бы не сказал о том, что это достаточно такой простой простой путь для именно для переселенцев, потому что ведь временную регистрацию они получают именно временную, угу. то есть иначе говоря, карточку Киевлянина получить может только лицо, которое проживает постоянно и имеет статус постоянного жителя города. Вот, а само по себе статус этой карточки собой определяет. Ряд социальных льгот и социальных так, компенсаций возможных при наступлении определенных условий. Это достаточно. Процедура сейчас еще полностью не обговорена, не определена. Хотя, безусловно, присутствует ряд льгот, которые сейчас уже люди могут оформлять, в, в частности, по оплате коммунальных услуг. У нас є невеликий сюжет про карточку Київляніна, которую предлагають здесь в Києві для переселенців із зони АТО. Ми його подивимося, а потім опять к розговору. Прошу Секретар Київради підготував новий проект рішення. За словами Олексія Резнікова, протягом травня місцеві депутати проголосують за те, аби переселенцям зі Сходу та Криму видавали картку киянина. Щоб прирівняти осіб, які вважаються тимчасово переміщеними на території міста Києва до киян, якщо вони відповідають статусу офіційного перебування, реєстрації сплати податків, працевлаштування, таке інше, а от щоб вони могли мали можливість так само отримати картку киянина і користуватися відповідними програмами. Багато є різних пільг, це починаючи від певних комунальних платежів, це користування можливостями в натримання адміністративних послуг. Послуг щодо розміщення дітей в дитячих садочках, в школах. От. Основ... Дуже така найбільш розпоширена це право користуватися дисконтними програмами в аптеках, де продаються ліки з відповідними цінами, які гарантовані для членів для власників «Картки Кіанна. Це мережа супермаркетів, які підтримали цю програму, які дають свою знижку. Переселенка з Донецька Світлана Закревська до ініціативи Київради загалом поставилася схвально однак сподівається, що процедуру отримання картки не перетворять на бюрократичні тортури. каже дехто з власників житла після заяв влади про обов'язкові візити і перевірки будинків, у яких мешкають переселенці, просто відмовився подовжувати оренду. Нам би не хотілось, щоб благі діла. Справи... превращались в, в дополнительные какие-то проблемы для переселенцев какие-то гонения дополнительные но ну, я не знаю конечно можно ли карточки как-то использовать так как использовались справки но когда мы наши коллеги регистрировались тоже никто не думал что это может превратиться в то что они потеряют свое жилье Секретар Київради запевнив, для переселенців створять найзручніші умови для спрощення, в тому числі в цьому проєкті рішення запропоновано можливість, щоб картки Кіяна виготовлялися і видавалися безпосередньо в банківських установах, щоб не стояти в чергах в підвідних підрозділах департаменту соцзахисту, оскільки це утруднює доступ, скажімо так, будь-якої людини, а наше гаса в тому числі доступність. А от підприємець із Крему Леонід Мизюк вважає, що картку киянина можна давати далеко не всім переселенцям. Положительный момент, что я все-таки считаю, что поскольку основная масса переселенцев, которая уже трудоустроилась и оплачивает здесь жилье самостоятельно, они проживают в местах компактного поселения, им это была бы помощь. Ну, пусть небольшая, но помощь. Потому что каждый день в среднем до 50 гривен уходит на транспортные как бы, расходы. А с другой стороны, я считаю, что те, которые проживают в местах компактного проживания, но не занимаются ни работой, ни какой-либо общественной деятельностью, то есть, а заняли ну, именно иждивенческую позицию, Якби я вважаю, що їм видавати таку карточку, не надо. більшість опитаних нами мешканців столиці теж підтримує ідею видати картку киянина переселенцям. Якщо люди вже збираються тут закачати життя, купити житло, допустимо, вміють до е -е, зарослі, на роботу струю, ну то, то там... наверное. или сделать какую-то для переселенцев, может быть, временную станцию, это карточки, чтобы выдавать на год Ну, а что делать людям, переселенцам? То есть вынуждены, это вся тема, все люди, все человеки, как говорится. Конечно, я думаю, что все-таки это определенный плюс. То есть, несмотря на все эти распри, несмотря на все эти войны, то есть, хоть Хоч немножко на вони мають повне право. які керівники вдалі. Видати перші картки киянина переселенцям планують у червні цього року. Кажуть, з цього матимуть користь не лише вихідці зі Сходу та Криму, але й київська влада. Раніше підрахували, у столиці зареєструвалися понад 70 тисяч переселенців. Тепер є нагода перевірити, чи відповідає статистика дійсності. Сергій Зленко, Тарас Біловол соціальна країна. А хотелось бы узнать, для того, чтобы получить карточку киевлянина, нужно какие-то собрать очень большие вот э, количество документов, что это, как сказала представительница с Донбасса, что это превращается на какие-то тортуры уже? Нет, вы знаете, это не рутина. Это все очень просто. Необходимо предоставить документы, которые подтверждают на сегодняшний день о том, что человек проживает в городе Киеве, имеет регистрацию в городе Киеве. Далее действительно планируется пилотный проект о выдаче временно-перемещенным лицам, тоже карточки киевлянина. Однако сейчас мы понимаем о том, что это только будет в июне месяце. Насколько обещают? Насколько просто собрать вот эти документы, которые нужно подать на оформление карточки Киевлянина? Здесь достаточно только паспорта и идентификационного кода. Все. И теперь по поводу помощи тем, кто находится, кто является участником боевых действий. Насколько сложно получить статус участника боевых действий? Потому что я знаю, допустим, одного раненого, который ушел, он был призван в вооруженные силы Украины, получил там ранение, сейчас работает в одном из магазинов, веломастерская, и он даже не собирается подавать документы на участника боевых действий. Потому что он говорит, что сначала нужно доказать командиру батальона, что ты действительно получил это ранение, а почему ты не укрылся, у тебя же была такая возможность, а как ты это допустил. Потом нужно подавать заявление, по-моему, в штаб вооруженных сил Украины, там военная прокуратура проводит расследование, и потом только в общем, тебе там выдаются документы или помощь за ранение и все такое прочее. То есть говорит, он говорит о том, что э, нужно столько потратить времени, чтобы проще этого не делать. На самом деле существует здесь два аспекта. Первый аспект – это законодательный, второй – практический. Что касается законодательного аспекта, то существуют четко определенные позиции, исключительные перечни оснований, которые нужны, нужны к подтверждению для того, чтобы получить статус участника боевых действий. Первый, первое это документы о непосредственном привлечении к выполнению задания. Далее это на направления и прибытия в командировку, то есть в зону АТО, и документы о пребывании в месте АТО на протяжении всего времени. Существует также понятие, это для военных лиц, существуют также участники действий для гражданских лиц. Здесь перечень документов практически тот же самый, за исключением того, что необходимо предоставить документы, обосновывающие необходимость присутствия в зоне АТО и командирования руководителем фирмы, организации, э, человека в зону АТО для проведения каких-либо мероприятий. Э, это что касается законодательного аспекта. Что касается практического аспекта, то да, действительно случаются моменты, ну, назовем так, э, перегибы э, за счет того, что э, очень много людей, э, особенно сейчас, на волне, э, воз, э, на волне э, демобилизации первой волны существует большой наплыв людей, которые подали заявление о получении статуса. Поэтому существует достаточно, процедура усложняется. Кроме того, существует очень много законодательных еще моментов, которые не урегулированы, но сейчас находятся в процессе обсуждения и ожидают принятия решений Верховным советом и Кабинетом министров. Если какие-то документы, допустим, утеряны военнослужащим, как вы... Этой ситуации, тогда нужно поступать правильно. Собственно говоря, здесь момент тоже достаточно обусловлен в законодательной базе. Первый момент это если документы утеряны в зоне проведения военных действий. О утере документов сообщается командиру подразделения, и здесь идентификация личности проводится и выдается временное удостоверение личности. Если же документы утеряны в процессе командировки или же процессе отпуска, Ска тогда сообщается по месту прибытия уже на место отпуска, сообщается военный комиссариат о утере документов. Точно так же происходит идентификация личности, выдается временное свидетельство, также сообщается в место прохождения постоянной службы о утере документов, дабы не было повторов по выдаче этих документов. Кстати, по поводу отпуска для военнослужащих из зоны АТО. Им положен этот отпуск, они имеют на него право? Или это уже там ну, вот все на рассмотрение только только там командира батальона, там штаба. Безусловно, законодательно определено э, возможность предоставления отпуска э, э, на отпуск, на обязательный отпуск имеют право все военнослужащие э, вооруженных сил, э, добровольных формирований. Э, этот э, размер отпуска составляет 10 дней без учета дороги в, в, в обе стороны. Угу. Кроме того, существует еще отпуск по ранению, по ранению или болезни. Э, также этот отпуск также компенсируется материальную бойцу и, кроме того, компенсируется дорога тоже в оба, в оба конца для места проведения лечения. Существует также на усмотрение командира возможность предоставления дополнительного отпуска в размере 5 дней, 5 суток без учета дороги к месту, проведения, к месту прохождения отпуска. Также есть момент, который оговорен, однако он является рекомендательным для командира подразделений и командования вообще. Это предоставление отпуска по семейным обстоятельствам. Рождение ребенка, смерть родных, близких и так далее. То есть все рассматривается заявление военнослужащего и на усмотрение командования происходит выдача разрешения на отпуск. Сейчас у нас пятая волна уже мобилизации идет. На что нужно обратить военнослужащему, который призывается в вооруженные силы Украины, который возможно попадет в зону АТО, для того, чтобы потом ему было легче получить статус участника боевых действий чтобы не повторять ошибки э, тех, кто в первую волну мобилизации прошел вторую, третью, четвертую. Ну, собственно говоря, здесь достаточно важно обратить внимание на э, наличие, э, наличие всех документов, которые сопровождают э, сопровождают военнослужащего в процессе командирования э, к месту прохождения службы и в процессе э, самой по, самой по себе службы. Каждый документ, будь то э, документ, который подтверждает выбытие временное выбытие из, из места прохождения событий по ранению существует такое понятие как открепительное, открепительное удостоверение. То есть в момент, в момент ранения выдается этот, эта бумага, которая сопровождает бойца в отпуск по, по, по лечению. Поэтому все, наличие всех этих документов даст в, в, в будущем, э, ну, как минимум, гарантию э, для получения статуса участника боевых действий. Вот этих всех документов, где их можно узнать, их перечень, вот есть какой-то сайт, где ты можешь посмотреть и записать все эти документы, перечень, такая-то справка формы такой-то, там, военный билет, э, какое-то заявление, приказ, там, копия приказа, что должно быть, вот, что входит в это? всех этих документов? Вы знаете, существует, к сожалению, весь перечень документов обозначен лишь в законодательной базе, но эта законодательная база несколько разрознена. То есть каждый из случаев описан, то ли это будь то ранение, будь то просто отпуск или любое другое событие, которое происходит, или же мобилизация или демобилизация, они описаны в разных документах, к сожалению. И поэтому единого перечня такого нет. Можно обратиться на телефоны горячей линии Министерства обороны или в любую организацию волонтерскую, которая предоставит этот весь перечень, тот, который сейчас актуален для вновь мобилизованных. <связывающие> Самые распространенные вот проблемы, с которыми обращаются к вам, как юристу, те, кто побывал в зоне Ато, что у них здесь сейчас не получается, чего они не могут добиться? Вы знаете, не получается в первую очередь момент адаптации. Первое – это психологическая адаптация, и второе – это так называемая документальная адаптация, то есть получение статуса и получение льгот, те, которые были предоставлены законодательством участникам боевых действий. То есть для того, чтобы изначально получить эти льготы, необходимо получить статус. Для того, чтобы получить статус, необходимо собрать все документы. Для того, чтобы собрать все документы, необходимо пройти очень много действительно препятствий. Именно поэтому, скажем так, это не замкнутый круг. Это тот момент, который, к сожалению, получилось так, что он регулировался в процессе в процессе проведения самой этой антитеррористической операции. Сейчас это уже выходит на вышло на уровень созревания и уже практически все эти все моменты закреплены в законодательной базе. Поэтому практически любой юрист сможет проконсультировать участника боевых действий, мобилизованного, демобилизованного или их родственников для получения всех необходимых документов. Документы. Это вот э, препятствие, причина. Это потому что вот чтобы отсеять людей, которые пытаются незаконным путем как-то получить э, участника боевых действий, или отсеять тех, кто не выдерживает просто, и таким образом уменьшить э, ну, нагрузку на выплату льгот. Кто-то сломался, ну и ладно, зато мы ему там льготы не, не выплатили. Э, По-моему, речь не идет о э, позиции выживает сильнейший. Речь, скорее всего, идет о том, что э, законодательно э, не было, э, у нас не было предположения о... Э, самом по себе понятии наличия войны у нас в стране. И поэтому у нас не было закреплено это никакими документами. Проведение операции, проведение мобилизации или какие-либо случаи, те, которые сейчас уже рассмотрены, сейчас уже приняты законодательством, ранее они не были предусмотрены. Вот. И э, само, само по себе э, внезапность произошедшего... Она привела к вот небольшой вот сумятице в этом вопросе. Сейчас уже, сейчас уже законодательно правительство отладило систему, систему законодательную. И поэтому можно получить и разъяснение, и можно все-таки добиться правоты. Если не путем прямым, то путем через суд. Все, все заявления суд рассматривает. И для бойцов АТО эти заявления рассматриваются бесплатно. Две темы сегодня мы рассматривали вместе с юристом Виктором Ивановым. Это защита прав вынужденных переселенцев и как получить статус участника боевых действий. Спасибо вам большое. Спасибо вам. До телеглядачев на телеканале «Социальная краина», а также на телеканале «Черноморской телерадиокомпании» мы еще повернемся.